мы по Bluetooth подключились к контроллеру, то есть uh -huh. установили связь между контроллером и мобильным телефоном. Соответственно, uh -huh. мы можем регистрировать параметры в мобильном телефоне, приложение на мобильном телефоне. То есть нажимаем кнопку, запись идет, запись в файл uh -huh. данных. По завершению этой записи мы заканчиваем регистрацию у нас определяется там максимум минимум uh -huh. какая-то статистика среднее значение мы можем просмотреть значение подвигать по графику uh -huh. после этого мы можем эти данные экспортировать в файл и переслать на Например, на любой компьютер, на любое устройство или в облако. Я понял. Этот, то есть, этот человек, файл... условно, инженер, один выехал на место, да, с да. снял данные, второй с помощью телефона передал да, совершенно ну, верно. И вышестоящего начальства да, доложил. Отправляем. что и как работает. Ну, на да. Начальник точно такое же приложение запустил, открыл, посмотрел. Там активно. даже не надо запускать приложение, то есть, это приходит файл его можно открыть в Excel, а и, можно открыть и, приложением. И, ну, да? в принципе, да, можно от, открыть его в приложении, да, и посмотреть уже графики, как как оно выглядит, как какие параметры, то есть произвести какие-то дополнительные измерения. Например. Кроме того, что, ну, вот этот регистратор, он выполняет запись в файл по одному каналу, соответственно, этот канал можно выбрать. Это может быть канал первого датчика, второго датчика или разности давлений, ну, uh -huh. соответственно, с разности давления с разной с коэффициентом умножения, то есть вплоть до одного миллибара, то есть до тысячного значения можно uh -huh. учитывать. Поэтому вот так выглядит эта система регистрации. Ну, повторюсь, работает от автономного источника питания, то есть не требуется там какого-то подключения. В входит <смарк pussycat> все, кроме смартфона. Да? Кроме смартфона. <смарк <смарк> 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 Я понял. <Хорошо. смарк> вот. И äh, в